Друзі, вітаю на українській правді. Далі будемо говорити про події, які розгортаються в Грузії в форматі УПЕЛА. Одразу долучаю до нашої розмови Георгія Вашадзе, грузинського опозиційного політика. Пане Вашадзе, мої вітання. Здравствуйте, приятую. Пане це дивіться, яка історія сьогодні. Юридичному комітету парламенту Грузії знадобилося, як порахували журналісти, 67 секунд, аби розглянути та підтримати так званий закон про інагентів, який зараз є причиною масових протестів. в Грузії. ну, зокрема, одна з причин. Президентка Грузії запропонувала декілька варіантів розвитку подій після того, як цей закон буде ухвалений. А він швидше за все. Я так думаю, що буде ухвалений, і мова йде про те, щоб він вступив в силу з 1 листопада, а є ще і другий варіант: вона закликала правлячу партію зараз відкликати цей законопроект. На вашу думку, як, як будуть розгортатися події далі? Ну, пока что грузинская мечта прямо говорит, что они собираются проголосовать с третьим чтением, плюс преодолеть вето, если бы это будет поставлено перед президентом, со стороны президента. Для нас сейчас самое главное продолжить протест, который есть в Грузии. У каждого протеста есть такие, так сказать, самые активные, пассивные фазы. И самое главное, мы абсолютно все, которые сейчас участвуем в организации этих протестов, понимаем одну самую главную вещь. Без протеста, без улицы невозможно заставить грузинскую мечту, чтобы они забрали этот закон обратно. Реально в чем состоит весь процесс? Процесс состоит в следующем, чтобы не Иванишвили, Русский олигарх грузинского происхождения просто решил э, установить такое авторитарное есть, правление в стране. Исходя из этого, ему нужен этот закон, который, э, как минимум, э, как бы, который он хочет продать грузинскому населению, якобы это закон о прозрачности, насчет прозрач... прозрачного финансирования гражданских организаций. Реально это закон о том, чтобы... Э, искоренить некоммерческие не, не не а гражданские организации, искоренить и удалить просто из, из ежедневной жизни Грузии независимую медию, а потом он хочет расправиться с оппозицией, потому что он понимает, что у него нет поддержки со стороны народа, у него нет поддержки со стороны грузинского населения, и он просто хочет фальсифицировать абсолютно все. Uh, ну, я думаю, что вы на улице видите, сколько народа, там, сотни тысяч людей выходят uh, на разные акции, митинги и протесты. И исходя из этого, однозначно надо сказать следующее, что uh, мы обязательно победим, потому что Грузия это не Беларусь или не Россия или не другая страна, где вот такие, сказать, uh, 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 попытки установления тоталитарного, авторитарного режима проходят. Пане ваша, захотів у вас тоді спитати: все ж таки, ви на вашу думку, чи все ж таки завтра спокійно проголосується цей законопроект, і він таким чином підбурить ще чи більше протести на вулицях Тбілісі? Чи якось інакше буде розгортатися події на вашу думку? Первое и самое главное, никакого простого голосования, никакого беспроблемного голосования не будет. Даже сегодня, когда комитет хотел проголосовать, вы видели, что, не знаю, там сотни или если не тысячи полицейских спецслужб выходили для того, чтобы просто создать коридор, для 7-8 депутатов правящей партии, чтобы они физически смогли зайти внутрь здания парламента. Так что исходя из этого, и сегодня, и завтра тоже будет протест, и обязательно это будет состоять из тех активных, так сказать, ситуации, которые сейчас состоит, в стране. Завтра мы, депутаты оппозиционные, обязательно зайдем на сессию, там тоже будет очень, так сказать, активный протест внутри парламента и как бы вокруг парламента тоже. Так что все идет вперед и посмотрим. Для нас самая главная цель, чтобы морально морально, так сказать, выжить и морально заставить хотя бы частью грузинской мечты депутатов, чтобы они не проголосовали за вот антигрузинский закон, который мы называем русский закон. А якими це можуть бути важелі впливу на партію Грузинська мрія, як як ви сказали, щоб частина її все ж таки не підтримала законопроект? Це там майбутній політичний капітал, аби його не втратити, чи як? Ну, смотрите, в первую очередь мы должны понимать, что Грузия ⁇ это страна, где 85% нашего населения поддерживает евроинтеграцию и, и, и интеграцию Грузии с Европейским Союзом. Это, чтобы сравнить с Украиной, это не Украина, к примеру, где до 2014 года была большая часть населения, которая думала, что лучше, может быть интегрироваться с Россией да, под Евразийским союзом, так сказать. Да. Это Грузия, где пророссийского ничего не происходит, ничего нет. Так что для любой политической силы они понимают, что если четко они показывают, что они хотят развернуть страну а, про, и, а, от а, интеграции Европейского союза, то теряет, теряет эта политическая партия, сразу поддержку. Так что, что пытается сделать сейчас грузинская мечта? Грузинская мечта говорит, что мы проевропейцы, мы хотим евроинтеграцию, но, знаете как, через русский прозрачность. Но Европейский Союз, Америка, Америка, все говорят, что, ребят, так не выходит, так не получается. Если вы принимаете этот закон, Ваше место не будет в Европейском Союзе. Так что вот целая сейчас дезинформационная пропаганда идет со стороны грузинской мечты для того, чтобы обмануть народ. Но с другой стороны, мы ведь понимаем, что депутаты грузинской мечты они очень четко и хорошо понимают, что никакого, так сказать, никакого прогрузийского или про как бы интересов грузинского да, Грузии как страны нет в этом законе. Единственное, что есть, это копировка а, с русского закона для того, чтобы а, установить здесь авторитарное, так сказать, правление. А авторитарное, с авторитарное правление мы никогда не зайдем в Европейский Союз. Так что вот ситуация такая, да. Ну, мы должны понимать, что Бедина Иванишвили, русский олигарх грузинского происхождения, у него есть много денег, он контролирует абсолютно все, он контролирует правоохранительные органы, исходя из этого, конечно же, попытается до конца довести свой процесс, свой, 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 цель, чтобы установить авторитарное правление э, внутри э, страны. Ему не интересно ни Европейский Союз, никакой какой бы, евроинтеграция и э, никакого, так сказать, нормального развития в этой стране. Ему интересно единственное, чтобы страна принадлежала ему, и он контролировал абсолютно, абсолютно все. А это с э, Европейским Союзом фактически невозможно. Вот в этой ситуации мы находимся, да, и мы рассчитываем на то, что мы сможем, э -э, так сказать, э -э, заставить э -э, членов депутатов грузийской мечты, чтобы они отказались от э -э, вот этого антигрузийского шага, чтобы окончательно проголосовать за этот закон. А, пане ваша спитаю вас ще про російську пропаганду. Чи вона зараз працює на цей так званий закон про агентів, чи ні? Бо мені здається, що коли ми кажемо про російську кальку закону, ми кажемо про певні російські інтереси. Конечно, десь є російські інтереси, почому Чіткий інтерес Росії щоб Грузія та. евроинтеграции, чтобы у Грузии не было возможности, эм, э, так сказать, не было шансов э, с интеграции с Европейским Союзом. Так, так же, когда, как это было в Украине, когда Украина не подписывала договора в ассоциации, это фактически значило того, что Украина полностью отдалялась от э, процессов евроинтеграции и переходила на российский э, вектор. То же самое сегодня происходит, потому что сейчас Россия под санкциями, э, и э, единственный, чуть ли не единственный альтернативный путь это проходит через Грузию. Да? Например, там Черное море, Украина. Румыния, Болгария, Черное море, Грузия, там Азербайджан, Каспийское море и потом э, Азия. Да, вот этот э, так называемый Средний коридор проходит через Грузию. Если контролируешь Грузию, можешь закрыть этот коридор и можешь закрыть, э, можешь сказать и Западу, и Востоку, что без моего решения, то, так сказать, да, если э, все это проходит у э, России через рук Бензина и Манишили, без моего решения ничего не будет, ничего не будет происходить на территории Грузии, которая очень маленькая, но очень важная стратегическая, так сказать, расположение. У Грузии. Так что вот такая ситуация есть сегодня. Исходя из этого, конечно же, это заходит это под русским, российским интересом, что Грузия не смогла быстро интегрироваться в Европейский Союз. Тем более, что мы замечаем мы увидим, что Армения очень быстро, так сказать, меняет свой международный, как бы ино иностранный вектор, они не хотят э активно, так сказать, и не доверяют России, давайте так скажем, и они тоже хотят интегрироваться с Европейским Союзом. В свое время, когда Украина э не подписывала под Януковича договор об ассоциации, Армения тоже не подписала этот договор, и тогда и закончился вот такой процесс интеграции э Армении с Европейским Союзом. А а в случае Грузии мы подписали тогда, тогда продолжилось, а сейчас вот у нас такая ситуация. Так что это не только вопрос Грузии, это целый вопрос геополитики, где будет стоять весь регион. Пане Баршадзе, на останок вас спитаю, на вашу думку, якою має бути реакція вже Європейського вам згадано, та Сполучених Штатів, щоб, можливо, достукатися до грузинских политиков, бо что свое законом про иноагентов уже не висловлювали раньше. Uh, смотрите, у них очень активная позиция сейчас. Они очень четко говорят, наши западные партнеры есть из Америки, из Европейского Союза, что однозначно это красная линия. Красная линия, когда uh, страна принимает закон, который против абсолютно всего, что происходит внутри, так сказать, против авто, как бы европейских стандартов и западных как бы, демократических стандартов. Так что что мы ожидаем? Сегодня у нас главы комитетов, которые приехали из Европейского союза. Завтра приезжает заместитель главы государственного департамента, потом уже приезжают министры иностранных дел европейских государств, в первую очередь балтийских стран. Но главное, что однозначно, что говорит и открыто говорит Европейский Союз. Европейский Союз говорит, что если вы будете, как бы, если грузинская мечта окончательно примет этот закон, тогда будет рассматриваться вопрос приостановления безвизовых режим, безвизовый режим, безвизового режима с Грузией и приостановления кандидатства для Грузии. А со стороны Америки, прямо идет как бы, речь о санкциях, персональных санкциях для тех лиц, которые хотят Грузию в... втихнуть под влияние России Росії. Так що вони очень не просто тут, тут заявление а є дуже конкретні шаги, які вони можуть прийняти. Пане ваша. Я дякую вам за цю розмову для глядачів правда Нагадаю, що гостем цього цієї розмови був Георгій Вашадзе, грузинський опозиційний політик.